Ти зараз пан Олексій згадав про те, що нам потрібно переглянути законодавчу очевидно базу, і очевидно унормувати вже життя України у час війни, у час терористичної загрози, щоб кожен громадянин розумів, що власне робити, як діяти в нинішній ситуації, тому що абсолютно очевидно, що для людей, які стали жертвами терактів у містах, де нема бойових дій. Це шок і для тих, хто там знаходиться в цих містах. Це також шок. Як подолати цей шок, і який спосіб людей попередити і сказати їм, як їм поводитися в тих чи інших ситуаціях. Ну, Во-первых, нам на самом деле необходимо одновременно проводить все, что сегодня не важно для Украины. Но ну, нет таких аспектов в любой сфере общественной жизни человеческой, которые бы нам не нужны были важны. Нам необходимо отвоевать Донбасс, Луганскую и Донецкую область. Нам необходимо установить там мир, твердый и нерушимый, так как это должно быть. Нам одновременно, несмотря на то, что 24% экономики страны находится на оккупированной территории, временно оккупированной территории, я в этом не сомневаюсь, что это временно необходимо проводить. Проводить реформы. И вот все это нужно делать одновременно. И, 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 коррупцию уничтожить, я прошу не путать слово побороть, а уничтожить, борьба это процесс. Нам необходимо одновременно и провести судебную реформу и многие другие начинания. И я здесь вот хорошо послушал сейчас всех абсолютно спикеров в этой студии. У меня вспомнилась такая хорошая поговорка. У победы отцов много, лишь поражение сирота. Так вот, э, всевозможные э, нюансы, которые происходят, и террористические операции, э, которые происходят вот в Мариуполе, Запорожье, в Харькове, вот буквально сейчас мы рассматривали, это все звенья одной цепи э, э, российской ФСБшников для того, чтобы посеять панику. Посеять панику, посеять хаос, а некоторые наши политики сегодня уже в стране подыгрывают этим. Даже те политики, которые называются патриотом, этому подыгрывают. Тем самым не понимая, а может быть понимая, но делают и умышленно, что тем самым они не помогают стране. Они, наоборот, играют на руку российскому агрессору. Ну, во-первых, очевидно, что как минимум две цели преследуют эти террористические акты, которые были проведены в Запорожье, в Одессе, в Херсоне на последние три, три недели. Первое это для того, чтобы те, кто называют себя патриотами и играя на ультрапатриотических настроениях людей, призывать к тому, что давайте объявим войну Российской Федерации. Ну, и мне для меня это здесь э, уму непостижимо, как можно объявить войну в нынешней ситуации, в нынешнем экономическом положении нашей страны, тому агрессору, который располагает 64% всего ядерного запаса э, мирового, как можно с ними воевать. Ну, не знаю, может быть, для этого это одна из целей тех, тех террористических актов. А вторая цель это тоже одна единственная, которая. Э, Э, взволновать людей, чтобы люди выходили на улицы, чтобы они повалили э, державный лад в стране, и таким образом, тем самым сыграть тоже на руку российскому агрессию. Это патриотизм, по-моему, наоборот, это вредительство чистой воды. В всех войн 20 века. Я прошу прощения, история всех войн 20 века, э, уч, в том числе и гражданской войны, которая начиналась э, с партизанщины, потом Махновщиной продолжалась. Она учит одному единственному, что, кроме всего прочего, в любой войне. Побеждает та армия, то общество, которое отличается дисциплиной и организацией. Все остальное третьего не дано. Дисциплина и организация. Да, бдительность. Да, это сегодня те события, которые мы вместе переживаем. Но за последние 9 месяцев у нас война-то стала даже народной. Почему народная? Потому что я, ну лично в моем окружении нет ни одной семьи, которая бы не, не была э, задействована война. Я представляю здесь Днепропетровскую область, э, область Верховной Ради Украины, и я имею право об этом говорить, потому что наша Днепропетровская область одна из тех, которые сегодня являются форпостом украинской государственности. Это Днепропетровская область сегодня является ну, э, на первом месте по тем людям, которые были мобилизованы э, или являются добровольцами, участниками антироссийской операции. У нас порядка 20 тысяч таких людей. Днепропетровская область, к сожалению, занимает первую строчку э, среди прочих остальных регионов Украины. У нас 200, э, больше 200 погибших. К сожалению, нет таких больше, ни у кого таких. И я имею право об этом говорить. И я вижу по примеру наших земляков, Днепропетровска, все наши области, насколько сегодня э, сплотилась. Общность людей, насколько вот стали в один в один, и почему народная война? Да, потому что кто волонтер, кто доброволец, кто э, призван, кто мобилизован война народная. Я не знаю в истории ни одного э, мирового государства, чтобы народная война была закончена поражением. Дякую, Поэтому панаме, я всем. не сомневаюсь, что панаме, мы победим, же, но при этом необходимо необходимо не призывать к войне. Необходимо э, не бить горшки, что называется, критикуя, говорят, давайте воевать нельзя и низкие переговоры нельзя проводить. Ну так что? Ну, надо определиться, господин Алис. Необходимо определиться, либо мир, либо война. Так и то плохо, и то плохо. А что же нужно на самом Дякую, деле? Слушай,